Когда я приступил на должность мэра, скажем так, за ночь там пропадало 17 люков металлических, там украли там столько-то, 100 с лишним метров кабеля, провода, все остальное прочее. Значит, и, как вы знаете, значит, я бы сказал нарекания в сторону нашей милиции Желтоводской, значит, была у нас сессия городского совета, значит, депутаты наши высказали, не, скажем так, негативно, депутаты негативно о работе нашей милиции, значит, ну и через время произошла смена руководства отдела внутренних дел, то есть на сегодняшний день, скажем так, я сегодня утром пришел, мне даже в городе все нормально, все спокойно, не украли ни одного люка, и так далее туда. То есть немножко ситуация в этом вопросе улучшилась. То, что мы тесно сотрудничаем с руководством отдела внутренних дел, да, мы тесно сотрудничаем, это самое. За, за последнее время, значит, как вы уже знаете, наверное, средства массовой информации изъяли 40 игровых автоматов. То есть закрыли все точки в желтых водах по игровым автоматам. Значит, и не все. Дыши, две, а, но если есть где, давайте информацию, значит, не, вижу, не говорю, давайте информацию, значит, вопросов нет, будем заниматься. Этим вопросом, я, я думаю, не, не проблема закрыть остальные будет. Большой бич у нас, сказать, вопрос приема металлолома. В свое время, значит, на кладбищах, у нас на Калуневском кладбище, особенно, сказать, было много разворочено могил. То же самое, мы выезжали комиссионно неоднократно, потом, скажем так, работники милиции дежурили на кладбище. Ну, в принципе, на сегодняшний день, слава богу, эти все действия прекратились. И работаем значит, в направлении пункта приема металлолома. То есть, чтобы это было все законно, каким образом туда зайти, каким образом закрыть, открыть. Ну, то есть, законодательно это не так очень просто. Кроме того, помощь для милиции, мы определились, приезжала фирма, которая будет заниматься, мы определились, установка 9 видеокамер на, допустим, перекрестках города и в таких местах, это самое, значит, очень напряженных, будет установлено 9 видеокамер, так сказать, ночного видения, то есть постоянно информация с этих камер будет приходить на дежурную часть милиции, там значит, будет установлено значит, 24 канала, то есть пока 9 камер займет, займет. Со временем, я думаю, мы еще установим камеры в городе. И то, что я говорил, на ради предприемцев, то есть те предприниматели, у кого стоят видеокамеры, и милиция определили, что необходимо будет подключить те камеры, мы тоже сказать, можем эти камеры подключить на пульт дежурного отдела. Ну, скажем так, за последнее время, когда по на оперативках городских мили, милиций отчитывается, то, скажем так, приятно было слышать о том, что у нас там, значит, значит скажем так, накрыто три точки там по продаже наркотиков, у нас сделано там, допустим, там 12 тех самых протоколов за распитие спиртных напитков, там три протокола за курение в неустановленных местах, скажем так, до Последнего момента, то есть, скажем так, за, по крайней мере, мое пребывание здесь за июнь, июль месяц, я таких отчетов не слышал от милиции. То есть сейчас я считаю, что милиция стала более тщательно работать в этом направлении. Конечно, работы еще много есть, но я думаю, в ближайшее время значит, тесно сотрудничаем, мы, мы понемножку наведем порядок в городе. В Жовтовоці вимагають, чтобы покращили потребление, потому что машины палят, ну, не ночь, еще надо будет, 10, 10 десь година, да? киоски палят, это уже массово. Значит, просят милицию чаще бачить на улице. Значит... По патрулированию, значит, ну, у нас немножко не хватает, скажем так, чтобы хорошо патрулировать улицы, улицы у нас не хватает а работников, это сама постовой службы, но неоднократно значит, проводились совещания с, с, отделом внутренних дел. У нас есть хорошая практика варты. Значит, к сожалению, у нас пропала где-то желтая сотня. То есть я когда только пришел, изначально желтая сотня немножко дежурила с, с отделом внутренних дел. Она начала дежурить варта, но там, скажем так, были определенные сложности. В качестве обмундирования, в качестве значит, страховки тех, значит, членов варты, то есть это финансовый вопрос. И этот финансовый вопрос был завязан на благодейном фонде, наше место, который, вы знаете, уже больше года арестован. Но я думаю, в ближайшее время как-то этот вопрос место сдвинется. В завершение темы о милиции. Народ просит, чтобы закрыли эти незаконные пункты металлолома, которые есть в Азыкулиновке. Вы можете как-то повлиять на милицию в этом отношении? Ну, давайте скажем так. Я уже сказал, что мы в этом отношении работаем, потому что просто так, вот, допустим, частный дом, да? Значит, есть там, мы знаем, что там пункт приема металла. На каком основании мы зайдем в этот частный дом? То есть нужен ордер и т.д. и т.п. За то время, пока значит, мы это все будем оформлять, тот человек, который принимает там металл, он положит, спрячет, спрячет его и скажет, что так это мой металл лежит. И, ребята, в чем вопрос? То есть там много, это самое, много вопросов, как зайти на приемный пункт. Это, сказать, надо там подвязывать, в принципе, налоговую инспекцию. Э, этим вопросом, сейчас разработка этих вопросов занимается, потому что действительно в городе практически там у нас несколько пунктов официальных, остальные все у нас неофициальные. То есть, поверьте, я тоже заинтересован в том, чтобы, сказать, чтобы навести порядок и вот это все дело позакрывать. Занимается этим вопросом. Значит, у нас есть комиссия при исполкоме. Неоднократно эта комиссия выезжала и просто, допустим, блокировали работу этих пунктов, когда стоит это самый легковой автомобиль, сидит в нем представитель милиции, представитель исполкома и, допустим, представитель водоканала. Это было несколько раз. И человек, который тащит, скажем, железо сдать на металлолом, в виде это, он просто скажем разворачивается и уходит в другую сторону то есть металл метал, пункт миллиона приклада но ну, ну, не все пункты не работали допустим скажем какой-то один день когда был рейд и потом этот слух разносится что да нас там это самое контролирует и никто ничего не ходит не носит значит ну какие-то убытки да, данным пунктом скажем так но в этом направлении мы работаем я думаю скажем так в ближайшее время мы наведем порядок в этом отношении